Заяц в лес бежал по лугу, я из леса шел домой. Бедный заяц перепугу так и сел передо мной, так и обмер бестолковый. Но, конечно, в тот же миг поскакал в лесок сосновый, слыша мой веселый крик. И еще, наверное, долго с вечной дрожью в тишине думал где-нибудь под елкой о себе и обо мне. Думал, горестно вздыхая, что друзей-то у него после дедушки Мазая не осталось никого.